Приветствую вас, мои дорогие любимые девочки, с вами на связи Анастасия. Ну что вы видите, сегодня у нас расклад на тему, что стучит, что гремит, что на пороге стоит, что в доме уже находится. В общем, посмотрим такой расклад, да, не на любовную тематику, хотя не отрицаю, что здесь могут показать, конечно же, опять любовную тематику. Итак, напоминаю, что расклад общий, не всем всегда может резонировать, а также пишите в комментариях, понравился вам такой расклад и как он вам. И напоминаю, что подписывайтесь, пожалуйста, на телеграм-канал, а также действует скидка на курс Таро для новичков 60%. Пишите в WhatsApp, Telegram по личным консультациям, точно так же WhatsApp, Telegram. Номер указан. Сейчас смотрю вашу сигнификацию, в каких вы находитесь энергиях, чтобы вам понимать, ваш расклад или не ваш расклад. Вау! Ну что, произошло какое-то потрясение в вашей жизни. Может быть, узнали что-то шокирующее, какое-то новое. Здесь мог быть очень-очень резкий разрыв у вас, да, по башне. Это очень такие события, которые, ну, просто сокрушают человека, то, что приносит к полному разрушению. Может быть, вы сегодня были в каких-то агрессивных энергиях, может быть, у вас была сегодня ссора недавно, какая-то ссора, насилие, не знаю, всяческого рода могло происходить. Вот, но здесь и могло быть и разочарование, горечь, злость, боль, чувство вообще утраченного, вообще все, что строилось, все это было полностью зря. Но знаете, вообще этот аркан очень часто очищает. И очищает, конечно, он жестко, больно, категорично, не спрашивая. Могли узнать какую-то новость накануне, да, ну и башня сама, в редких случаях кто-то здесь решает вопрос с недвижимостью, да, но в целом это разрушение. Может быть разрушение отношений, может быть у кого-то со здоровьем связано, у всех по-разному, вас здесь очень много, но давайте будем уточнять. Может быть, у кого-то предательство было, вы узнали. Может быть, кого-то вывели на чистую воду, и вас сокрушили. Вот это вот просто был сокрушительный удар, то, что вы узнали. Да. У кого-то здесь сорвалась поездка, либо что-то, возможно, у кого-то на медне была поломка с автомобилем. Здесь может быть и такое, с какими-то, ну, что-то могло быть с этим связано. Может быть, у кого-то здесь реально с дорогой связано, что-то по работе рушится, да, какие-то контракты, возможно, рушатся, что-то вот к чему вы шли достаточно долго, основательно, думая, что вы на верном пути, а оказалось как бы, ну, все такое вот краховое, и были в иллюзиях. Девочки, у кого-то здесь спали розовые очки, однозначно, на днях, либо вот, ну, блин, скажем, сегодня плюс-минус, но розовые очечки, все, стеклом вовнутрь разбились, однозначно. И не хочется как бы в это верить, и стоите вы на распутье, и не знаете, как дальше жить, и как дальше вообще верить, и, судя по всему, здесь чувственная сфера. Ну, давайте, в какой сфере? Ну, девочки, ну я не виновата, а сферу любви показывают. Вы не знаете, как дальше вообще доверять людям, как верить людям. Вы пережили страшнейшее потрясение, потери. Сейчас кто-то скажет, да многие переживают, все в своей жизни переживают. Да, кто-то переживает это. Каждый из нас что-то терял. Но здесь, судя по всему, это вы сейчас в таких энергиях находитесь. Они вам близки. То есть недавно это, скорее всего, было у вас. И вы здесь не знаете, как дальше двигаться. Как вообще доверять человеку? Как вообще доверять? Может быть, здесь в рабочие процессы. Может быть, вас бизнес-партнер кинул. Опять же, не обязательно здесь тематику любовную приплетать. Но, тем не менее... Теперь вы в расстройстве, не понимаете, как же вообще дальше жить, как можно доверять, как можно выстраивать какой-то союз с каким-то человеком, потому что, судя по всему, теперь хочется надеяться только на себя. Вот. Да? Не только сейчас вы понимаете, что вы... Ну, здесь опять же, вот смотрите, может быть, у кого-то связано с мужчиной. Здесь король жезлов идет. Здесь идет опять мужчина. Ну, что я могу сделать? По большей части, большая часть аудитории, конечно, связана с какими-то иллюзиями в отношении мужчины. Это больше, да, я даже не могу сказать, что здесь был обман какой-то. Вы сами, скорее всего, хотели быть обманутой. Вот. Может быть, не хотели открывать какое-то долгое время глаза на какую-то правду об этом человеке. А башня взяла и открыла вам на это глаза. Вот. Конечно, у кого-то здесь может быть что-то по работе связанное, но большинство все-таки здесь личные отношения. Вот. И вы теперь понимаете, что, как говорится, хочешь жить, умей вертеться. Человек научил вас.
или какая-то ситуация, которая сокрушительно на вас подействовала, но привела вам преподала вам большой урок. Вот так. Кто-то мог быть здесь обманут в финансах, да, может быть, заплатили не столько, сколько хотели, обещали, красиво рассказывали, а заплатили по факту шиш да не шиша. Тоже такие моменты могут быть. Ну, в общем, ладно, если резонирует, остаемся. Что стучит на дороге вашей жизни? Угу. Что гремит, что на пороге стоит, что у двери открывает. Ух ты! Что в дом входит, что уже в доме находится и руководит вашим процессом. Очень тяжелый аркан. На данном этапе действительно пришла пора тяжелая пора, скорее всего, финансового характера у кого-то здесь. Но мне показывает, что у вас действительно идут перемены, у вас грядут перемены, на которые вы можете, ну, собственно, повлиять. Стучится перед вами, встает выбор, где вам придется молниеносно, вообще вы здесь, вот в ближайшее время перестоит перед вами выбор. Вы кардинально, вот сейчас, вот смотрите, в пятерочке пентаклей, да, вот и ваша сигнификация, что уже руководит опыт. То есть такое ощущение, вот то, что приходит в вашу жизнь сейчас, и то, что гремит, вам терять уже нечего. Вот из разряда того, что терять уже нечего. И бояться здесь нечего. Если ждете отношения, здесь может прийти человек, возможно, да, и вы скажете, а я все, я больше не верю. Нет. Здесь придется принимать решение быстро. Вам как будто бы стучит и бремчит, в дом ваш врывается, в жизнь вашу врываются новые перемены, связанные с материальными вещами, с недвижимостью, с мужчиной здесь завешено все, с переменами. У кого-то здесь переезд вообще. Если вы смотрите переезд в другой город, опять же, здесь может быть переезд абсолютно в другой город, и вы будете выбирать этот город. И что сейчас, вот вы вот видите, что сейчас? Пятерочка пентаклей. Сложно, тяжело, материальные проблемы, может быть внутреннее опустошение, но на пороге именно у вас идут перемены. Здесь поездка, решение вопросов с автомобилем, материальные вопросы. Вам придет человек, поможет, опять же, да, здесь есть, который, что в дом входит именно, да, король пентаклей, ой, шестерочка мечей, да, а дверь открывает король пентаклей. Здесь мужчина приходит на помощь. Это не обязательно мужчина для любви. У кого-то это человек, который предложит работу. У кого-то это человек, который предложит вам полностью поменять свою жизнь, и вам придется ее поменять. Здесь у кого-то реально переезд стоит, понимаете? Вас призывают к переменам, у вас дороги открываются. Если были закрыты дороги, и вам было сложно, и вы пережили потрясение какое-то, вам просто сделали прорыв и сказали «на». Все, твои двери открыты, иди, не останавливайся только на этом. Опять же, здесь кто-то будет выбирать карьеру, идти или не идти. У кого-то здесь командировки будут, и причем внеплановые командировки. Придется уехать из дома. У кого-то здесь, возможно, работа, связанная с переездами, с отъездами. У кого-то здесь, возможно, работа, связанная, ну, с такими небольшими рисками. Не сильно вижу, что здесь риски, но тем не менее, может быть, кому-то такое предлагают. Мужчина идет, ждали мужчину, мужчина приходит полностью поменять вашу жизнь. Здесь есть, если это любовная тематика, приходит мужчина. Если вас сейчас тематика больше касается сферы материальных благ, работы и так далее, тоже есть. Если касается сферы, где мне жить, на что мне жить, да, в какой квартире жить, в каком городе жить, принимаете решение и полностью меняете свою жизнь. Здесь четко идут перемены. Но перед вами стоит сейчас выбор. Сейчас к вам стучится выбор. Сделай его правильно. Вы и здесь на пороге выбора. Но только вот здесь мне говорят о том, что вы молниеносно примете решение, и оно будет правильным. Вы сохраните все, что есть. То есть, если вы думаете, что вы что-то там потеряете, вы ничего не потеряете. Потому что вот что сейчас стоит. Такое ощущение, как будто вы боитесь что-то потерять. Вы ничего не потеряете на самом деле. Абсолютно ничего. А если вы примете быстро свое решение, то вы можете прийти к благополучному исходу, что действительно вы можете и с человеком с новым познакомиться, либо человека, неважно, тут новый, старый, дело не в этом. Здесь участие какого-то человека, такого человека, который придет к вам на помощь, оно есть. Это может быть и в лице женщины, не обязательно, не заостряйте внимание на мужчин. Конечно, в большинстве это все-таки мужская фигура. Но, тем не менее, у нас бывают и женщины в таких мужских энергиях, которые, знаете, лучше другого мужчины в любой беде выручат, помогут, окажут помощь, направят, не знаю,
успокоят и так далее. Вот, поэтому здесь переезд есть, здесь весточки есть, возможно, вы получите какую-то весть, связанную с материальными какими-то вещами, там, то есть то, что у вас, вот, допустим, особенно кому там что-то не доплатили, не заплатили, либо там какие-то разборки с кем-то были в отношении денег, вам здесь это все могут вернуть. Человек вам поможет, поэтому, но вам очень важно проявлять инициативу и не бояться этого, идти к этому. Но мне очень нравится. Перемены здесь однозначно идут. И перед выбором вы встаете, перед вами двери открываются. Иди, говорят, иди в новую жизнь, не бойся, постигай новые горизонты. У кого-то переезд здесь назначен, кто-то автомобиль приобретет, либо решится вопрос с дорогой, которая у вас здесь застряла, она пусть будет перенесена, но тем не менее она у вас произойдет. У кого-то здесь дорога есть однозначно. Ну и чем, так скажем... Вы нанесете какой-то удар человеку, обидчику вашему, сердце ваше успокоится. Ну, к счастью или к сожалению. Я не сторонником мсти, так скажем. Но, тем не менее, здесь, судя по всему, человеку не оставили другого выбора. То есть вам. Сердце успокоится тем, что у вас будет возможность отомстить своим обидчикам. И при этом остаться в тени и неразгаданной. Вот так. Вот, ну вот как есть. Либо вы сделаете, вам как будто бы как-то фартанет, вы сделаете правильный выбор, как-то хитренько. У вас здесь есть момент такой, как будто бы вы можете заскочить в последний вагон. Не знаю, касаемо работы, касаемо отношений, касаемо чего угодно. Но сердце успокоится действительно мстёй. Ну вот как есть. Вот если есть такой расклад, значит есть. Значит, тому позволение, как говорится, с пространства идет. Поэтому вот так вот. Мне стало интересно. Ну, я говорю, да, связано за прошлое, кому-то за прошлое. Ну, может быть, даже какой-то женщине, связано с женщиной. Вот так. Вот такой у нас получился с вами мини-раскладик. В общем, если вас обидели, и если вас попытались обмануть, и если вам что-то обещали, не дали, не додали, здесь обидчики как будто бы будут наказаны, и вы за этим процессом будете наблюдать, и вы об этом узнаете. Ну и хорошо это или плохо, не мне судить, вы этому, как говорится, порадуетесь. Да? И вот ваше сердце будет успокоено этим. Ну, как есть, значит, очень сильно обидели здесь, и незаслуженно, скорее всего. Да, разбили все ваши мечты. Есть тут вмешательство лиц, которые посодействовали этому. В общем, вот так, девочки. Благодарю вас за просмотр. Храни вас Всевышний. С вами была на связи Анастасия. До новых встреч. Пока-пока. И не забывайте, пожалуйста, подписываться на телеграм-канал. До новых встреч. Пока-пока.